Встречайте. Легкие и приятные щелчки. Стандартный кликающий MX-переключатель. Подсветка яркая, но без рассеивателя. Свич пятипиновый. Стем выполнен из нейлона, а обе крышки из поликарбоната. Общий ход стема 3,6 мм. Ход до срабатывания 1,8 мм. Как и у всей щелкающей серии Box, внутри все то же самое. Изолированная от пыли и влаги замыкающая пластина. И струна, отвечающая за щелчок переключателя. Однако такой полупрозрачный материал корпуса дарит уникальное звучание и делает щелчки более воздушными. Если надумаете смазывать такой переключатель, то смажьте только направляющие верхней крышки и стема по бокам. Переднюю и заднюю стороны стема не смазываем, чтобы не повлиять на нажатие и щелчки. Пружина узкая 20 мм. Сила нажатия 45 грамм. В основании сжимается свободно. Здесь смазка тоже не требуется. В общем и целом получился качественный переключатель, отличающийся от собратьев лишь тональностью самого щелчка. Тайтинг на Adjust AK650. Приятного прослушивания!